По итогам 2016 года авиационно-космический концерн Airbus увеличил объем поставок воздушных судов на 8%. В декабре прошлого года иранская авиакомпания Iran Air и Airbus подписали соглашение на поставку 100 самолетов после отмены международных санкций. В среду Иран получил первый самолет концерна. В наступившем году концерн также планирует сократить производство самого большого пассажирского самолета в мире – двухпалубного А-380.